Всем привет! Вы на канале Фантом, и сегодня я буду играть в Метель Horror Escape. Так, давайте, пожалуй, пройдем Адель. Она Как же самая мне легкая, на надоели мой эти взгляд. постоянные переезды. Я сейчас Не пропущу это. выходи. В двух словах, мы играем за Макса, которого, если спасти в другой голове... Ладно, все. Меньше слов, больше дела. Сейчас мы упадем. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? А он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Черт! Откуда этот шум? Тебе нужно срочно Ой. где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Я вот сюда встану, потому что я уже знаю, что делать надо. Нам нужно сейчас спрятаться. Дождаться, пока он... Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Что, туда пошел? Так, погоди-ка. Рыбка. Что-то Сойдёт. здесь не так. Видимо, показалось. Так. Так, мне нужно вспомнить, потому что я ничего не помню. Сейчас только рыб соберу, потому что я помню. А, вот тут есть эта штука. А. О, все. Так. Открыли. Достанем рыбку. Так, я не очень, честно говоря, помню. Сразу же возьмем осколок. Я забыл, как спустить воду. А. Вот так. Руки-то помнят. Закрываем дверь. Кстати, ребят, подписывайтесь обязательно на канал. Так. 4. Я просто не очень помню. 4. Это 9 или 5, я не помню. По-моему, 9. Да, 4, 9. Еще какое-то число должно быть, но я не помню. Я на всякий случай пока что закрою. Сейчас я проверю, у него дверь тут закрыта или заперта на ключ. Окей. Кстати, ребят, подписывайтесь обязательно на канал, ставьте лайки, поддерживайте меня. Я буду вам очень благодарен. Я, кажется, вспомнил, что мне нужно сделать, но не уверен. Так. Так, что нужно сделать? Сейчас мы ставим вентиль его. Получается, ставим вентиль, крутим его, забираем вентиль, выключаем свет, закрываем дверь. Вырубаем свет. Вернуть все на свои места. Так, все. Спрятались, все норм. Вроде бы все норм. Думаю, Вот не же дрянь. заметят. Труба лопнула. Сейчас он откроет эту штуку. И когда он там будет закрывать, у нас будет время. Здесь все, берем ключ. Все, он закрыл трубу. Все. Тихо. Ребят, у меня сейчас день на дворе. Сейчас у меня 16. У меня сейчас получается 4 часа дня. Но мне страшно.
Потому что я сейчас играю с компьютера. Именно с компьютера, даже не с ноутбука. И мне страшно. Открыли. Так. Так, а здесь у нас вроде бы 5, да, окей. Красный это 4, 5, 9. 4, 5, 9. Открыть. Так, мне нужен осколок. Так, все, норм. Я не помню, как меня нужно делать, ладно? Не попробуешь, не узнаешь, как говорится. Вырубаем свет. Сейчас главное не шуметь. Чем тише мы ходим, тем лучше для нас. Чайник с водой, я вспомнил, зачем он нам. У нас времени будет мало, но куда же без этого? Врубаем свет. Все, сели, все норм. У меня сейчас сердце колотится, я надеюсь, я ничего не забыл. Он идет. Так, свет выключен вроде бы. Там тоже все норм. Так, погоди-ка. У меня сердце дико колотится. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Все нормально, я просто не очень помню. Чайник с горячей водой. Слушаем сейчас. Так, все, он вроде бы ушел. Сейчас, секунду. Секундочку, ребят, мне пишут. Погодите. Так, все, ребят, я вернулся. Закрываем холодильник. Нам нужна свеча, только как ее зажечь? По-моему, вот так вот. Или нет? Я не помню, как ее зажечь надо правильно. А, все, я помню. Так. Так. Но Адель все равно придется один раз пострадать. Я не помню, правда. А, все, я вспомнил. Нам нужно где-то найти эту штуку сейчас. Так, здесь ее нету. Где-то, короче, должна быть тряпка. Вот она. Так. Тире, точка, тире, точка, точка. Блин, ну я не понимаю тогда, что он от меня хочет, почему у меня не получается.
Ладно, допустим, сейчас нужно вспомнить. Сейчас. Тире-тире. Точка. Тире. Точка, точка. Тире. Точка, точка. Ладно, пока что сделаем тогда другую вещичку. Так, все, у нас есть горящая свеча сейчас. Ты знаешь пароль от терминала? Нет. И скорее его знает только этот псих. Кажется, у меня есть план. Какой? Потом расскажу. Для начала мне нужно найти респиратор. Хорошо, жду. Я не помню, что мне нужно сделать, ребят. Может, тут что-то нужно сделать? Ну, я помню, я сразу же возьму. Я сжег паутину, сразу же вам говорю. Я не помню, что мне нужно сделать. Давайте еще раз попробуем. Связь выключаем, закрываем дверь. Ладно, допустим. Все, я вспомнил. Зачем будильник нужен будет? Так, смотрите, сейчас нужно будет быстро только все сделать. Откуда этот шум? Быстро закрываем эту дверь. Идем сюда. Закрываем эту. Все, спрятались. Я успел. Он сейчас пойдет проверять осколки. А? Так, Заметит погоди-ка. один раз ее траванем. Что-то здесь не так. Сорян, Адель, прости. Думала, я не замечу осколки вазы? Прости, Адель. Сорян, Адель. Спокойной ночи. У нас есть отмычка. Только я забыла, от чего она. Нужно вспомнить. Так, ну тут вроде бы больше ничего нет сейчас. Закрыли. От чего отмычка? Нужно будет потом найти еще пароль. Ломаный рычаг. Так, ребят, сейчас. Короче, ребят, я посмотрел и узнал все, для чего нам это нужно. Что сделаем сейчас? Открываем дверь. Скрываем эту штуку, берем трубу. Так, закрыли. Так, смотрите. Набираем 24 вольта.
Набрали. Опускаем снова вниз. Теперь поднимаем вот эти наверх. Твою мать! Так, все, респиратор. Респиратор без фильтров есть. Надеюсь, что у меня все получилось. Фух, он туда не пошел. Это очень хорошо. Но там у нас все, там все в порядке. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Угу. Так, теперь нам нужны фильтры. Ура! Я открыл. Так, мы сейчас ей даем респиратор и все. Почти прошли. Вот, ребят, смотрите, прохождение. Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. Хороший план. Так, перевести часы. Переводим. Садимся сюда. Все. Что тут случилось? Ну что, пришло время покончить с этим. Давай, да. Что это с ногами? Почему ты проваливаешься в текстуры? Ответь мне. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Я знаю. Ах ты подлец! Быстро, Адель. Давай. Все, есть. Время прохождения 22 минуты. 22 минуты я проходил. А вам, дорогие зрители, спасибо за просмотр. Всем пока.